Электротравматизм занимает приблизительно 30% в общем количестве несчастных случаев, но, как правило, эти случаи довольно тяжелые. Я имею в виду 30% в химической отрасли. Я приведу пример из другой отрасли, из городского хозяйства. Подстанция то ли троллейбусная, то ли трамвайная, люди, значит, отключилась, люди поехали туда, электрики, и начали исследовать, что там такое э, случилось. нашли э, тот предохранитель, который выбило. поменяли предохранитель. Это такие довольно массивные масляные предохранители, поменяли его. И один тут отряхивает с себя пыль, там же пыльно, там это, это подстанция без без э, присутствие персонала, диспетчеризованная подстанция, от, пыль отряхивает, другой там тоже что-то делает, вытирает руки, и третьему кричат, давай-ка включай. Он включил, и их, значит, предохранитель взорвался, потому что там, видимо, короткое замыкание осталось. Предохранитель взорвался, и их о, обоих окатило раскаленным маслом оба попали в больницу, один ничего, а второй недели три уже мы и уже и оформили было эти документы по несчастному случаю умер, пришлось все переоформлять и перерасследовать, а причина причина там там такая, там это было еще до меня это было, я уже перерасследовал а причина была такая я начал, начал искать по документам и правила птб в электроустановках там было сказано следующее что перед тем как подавать напряжение на отремонтированный участок необходимо во-первых закрыть кожухом этот участок во вторых вывести людей из зоны поражения. А тут ни люди не были выведены, ни кожухом закрыто тоже не было. Если было бы кожухом закрыто или люди были выведены, ничего там такого не шло. Вот опять-таки несколько причин, какую-то хотя бы одну из этих, одно из этих положений было выполнено из цепочки действий, которые нужно сделать, хотя бы одно было выполнено, ничего бы не случилось. Люди были, не пострадали бы и были бы живы. Да, и кроме того, там я еще установил, что они были в этот момент без спецодежды, без нормальной спецодежды. На них было синтетическое что-то одето. Если бы не было синтетики, значит и поражение маслом этим раскаленным было бы гораздо меньше. Вот что такое культура производства, что такое соблюдение норм и правил. Вот для чего пишется, для чего пишутся закон Украины об охране труда, где написано, что человек, каждый работающий человек должен знать и выполнять правила и нормы, которые есть, и полностью соблюдать их. Еще одним, еще одним фактором, который приводит к травматизму, это недостаточное обучение персонала о работе той работе, которую они выполняют. Вот, например, опять-таки, э -э и выполнение непорученной работы, той работы, которую не поручали. Ну, те, кто э -э работающие, приехали из Донецка, Института физико-органической химии, и там у них рядышком есть э -э троллейбусное депо номер один. Вот в этом троллейбусном депо зимой Попросили слесаря, начальник дал задание слесарю пойти помочь аккумуляторщице, чтобы доставить емкость со щелочью. Там вот эта емкость литров 50, наверное, такой бидончик тяжелая. Ну, он доставил на тележке, поставил, а потом смотрит, что там будет делать дальше. Ему интересно было этому пареньку. Она взяла туда шланг, Начала э, груши вытягивать, а не получается. Дело в том, что ну, замерзла, а щелочь 50% имеет то свойство, что она мажелируется при низких температурах. И так просто ее нужно подогреть, нужно, чтобы она начала течь. Он-то подождите, говорит, я, я вам сейчас помогу, взял этот э, резиновый шланг и как... И получил тяжели, тяжелейший ожог. Слизистая оболочка пищевода и дыхательных путей. Там были брызги, брызги еще вообще оставались. Вот так, если бы он не выполнял ту работу, которая не, не делал то, чего ему не поручали, то, чего не просили, все было бы нормально. Там же в том же депо позвонили, мы поехали на несчастный случай. Там пострадал слесарь. Значит, я уже только что в предыдущем говорил, что есть техническое обслуживание, система технического обслуживания, и по прошествии какого-то количества километров тысяч производится техобслуживание 1, либо техобслуживание 2, в том числе для, для городского транспорта. ТО-1 заключается в том, что вынимают все провода, все моторчики, которые там есть, все светильники разбирают, все, все вынимают, осматривают, нет ли там где-то почернения, нет ли где-то там э, ломкости какой-то изоляции. При необходимости меняют, моют, э, там керосином, чем еще, моют и снова, снова собирают, зачищают если же там гораздо большее количество э, проходит э, километров значит делается ТО-2 э, при ТО-2 поднимаются на, на э, домкрат выставляются на козлы этот вагон и э, выкатываются тележки из-под него ну, у, у, у трамвая это двухосные тележки у троллейбуса это одноосные тележки выкатываются и там разбираются, проверяются, все чистятся, собираются, там довариваются, если надо, дочищаются, снова, снова туда ставятся. И вот они, есть участок ТО-1, а есть участок ТО-2. И по какой-то причине не было, как они объяснили, не было места на участке ТО, ТО-2, а нужно было провести ТО-2. Они решили на участке где-то его один проводить его. Мастера рядышком не было, а сами слесаря работали. Ну, для этого они там подводится домкрат, подкладывается металл по, по металлу может чиркнуть, подкладываются кусочки шпал, ну они называют полушпалки, шпала порезанная пополам, кладется в виде прокладки. Но ну, они взяли даже две прокладки, положили. Начали поднимать. И у них получилось э, то, что э, бывает, вот когда в детстве мы играли с э, косточками от вишни, так нажимаешь, и она стреляет. И у них этот э, полушпалок выстрелил и перебил э, бедренную кость к человеку. Хорошо, слава богу, что не стоял под вагоном, иначе бы мог бы погибнуть. И вот начали мы разбирать этот случай. Там так. Они, оказывается, даже не один полушпалок, а даже целых два положили. Это, во-первых, это уже было нарушение порядка. Второе, они его уперли. Там впереди э вагона всегда есть э транспортировочная, это называется транспортировочная серьга. Это вот. Э металлическая такая деталь приваренная под э, днище и в этой детали есть отверстие куда заводится при необходимости штанга для транспортировки и они решили на эту э, серегу опереть она такая э, овально, овальной формы ну она просто соскользнула соскользнула с этой серьги и вот мы начали разбираться у меня возник вопрос, э, неужели нет какого-то места, где можно было бы, э, такого установленного места, где можно было бы э, ставить э, домкрат? Я задал вопрос э, начальнику депо, ну, скажите, э, где это? Я, говорит, в принципе, не знаю. Ну давайте, дай, дайте, говорю мне, вашу э, Руководство по пользованию. Ну как вот покупаем холодильник, там есть руководство. Покупаем там стиральную машину, тоже там книжку. Дайте мне. такая книжечка. Я полистал и, и нашел э, раздел, где касается ремонта. Открыл его и там черным по белому было написано, что есть специальное место для установки домкратом и и, Добрада, и оно обозначено на днище э, крестиками и а ну ка давайте спустился сам в яму смотрю да действительно есть такое крест я говорю ну как же как как же вы так вот вы ж, вам же другого ничего не нужно знать вот только вот это знать ну, немая сцена по Гоголю получилась вот, э, такой уровень, то есть и потом в решении, в приказе мы написали, что необходимо проводить обучение, обучение людей по правильному правильным приемам работы. Второй вывод, который мы сделали, люди были предоставлены сами себе, и мы сделали второй вывод, что при проведении опасных работ всегда должен при этом присутствовать мастер. Потому что, мастер там, я так понял, занимался непонятно чем. Ну для нас это как это, вот для для нас химиков это как может, что когда проводятся особо опасные работы в лаборатории, руководитель темы всегда он должен выполнять роль мастера, всегда должен присутствовать и должен смотреть, какие приемы используют работающие. Вот, пожалуйста, это у, учитывайте. При своей работе.